Hare Krishna. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 The verse is on the board. 16. We're reading Srimad Bhagavatam, Canto 1, Chapter 2, Divinity and Divine Service, Text 16. Ми читаємо Шрімад Бхагаватам, першу пісню, вторую главу, 16 текст. Глава називається «Божественність і божественне служення». Шушушо шараданасья. Шушушо шараданасья. Шушушо шараданасья. Васудева катаручи. Vasudeva Kataruchi Vasudeva Kataruchi Sian Mahatsevaya Vipra Sian Mahatsevaya Vipra Sian Mahatsevaya Vipra Sian Mahatsevaya Vipra Punyatirthani Sevanat Punyatirthani Sevanat Punyatirthani Sevanat Punyatirthani Sevanat Shushusho Shanadarasya Vasudeva Kataruchi Vasudeva Kataruchi Sian Mahatsevaya Vipra Sian Mahatsevaya Vipra Punyatirtha Nisevavatnat Punyatirtha Nisevanat Shushusha Sharadanasya Vasudeva Kataruchi Sanat Sevaya Vipra Punyatirthani Sevana Shushrushah Shraddhanasya Shushrushah Shraddhanasya Vasudeva Kataruchi Vasudeva Kataruchi Sian Mahat Sevaya Vipra Sian Mahat Sevaya Vipra Punyatirtha Visevanat Punyatirtha Visevanat Shushusha Sharadanasya Vyasudeva Kataruchi Sanmahatsevaya Vipra Punyatirtha Nisevanat Matajis Shushusha Sharadanasya Vasudeva Kataruchi Sanyahat Vipra Vipra Punyatirtha Nisevanat Shushusha Слушающий Шараданасья Старательно и внимательно Vasudeva Vasudeva относящаяся к Васудеве Kata Kata послание Ruchi Ruchi влечение Syat Syat становится возможным Mahatsevaya Mahatsevaya благодаря служению чистым преданным Vipraha О дважды рожденный. Пуньятирта. Тем, кто свободен от всех пороков. Нисеванат. Служением. Translation of purport by His Divine Grace, Sri Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. O twice born sages, by serving those devotees who are completely freed from all vice, great service is done. By such service, one gains affinity for hearing the message of Vasudeva. Дважды рожденные мудрецы, служить преданным, полностью свободным от всех пороков, великое благо. Благодаря этому служению человек обретает склонность слушать послание Васудевы. So,
This is a very nice verse. It gives us information of how we can be purified. Это очень удивительный стих, который информирует о нас о том, как очиститься. Before I start, I should say, Om Gyana Timirandasya Janagana Salakayam Chakshus Miritam Jena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manuvistam Chapitam Jena Bhutale Sayam Rupa Karate Narada Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Adaita Gadadha Shri Vasari Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare So this is Srila Prabhupada's great mercy that he's given so many of us a chance to render service to him. И это огромная милость Шрилы Прабхупады, что мы обрели возможность служить его лотосным стопам. By giving us this international society all over the world, innocent, you can say pious people can come and do service like cutting potatoes or whatever they're doing. Создав это международное общество, которое распространилось по всему миру, у благочестивых людей есть возможность соприкоснуться с преданным служением Господу. So this service to Srila Prabhupada and his mission, and what will it result in? That we'll become eager to hear the message of the Lord or the message of his pure devotee. И какого результата этого служения миссии Шрилы Прабхупады? Результат таков, что эти благочестивые люди обретут желание слушать послание Верховной Личности. Srila Prabhupada told us that that was his qualification, that he liked to hear from his spiritual master. Шрила Прабхупада сказал, что это основное качество, его качество, что он, ему нравилось слушать своего духовного учителя. Shravanam. By hearing, then the propensity to speak will also come. И шраванам, то есть слушая, в процессе слушания человек также обретает способность проповедовать и говорить. Because if you hear receptively, then the message will renovate in your heart, or it will purify your heart. И когда мы очень внимательно слушаем, то тогда наше сердце будет очищаться. By purifying your heart, then you'll feel happy. И в процессе очищения своего сердца вы будете счастливы. Nobody can be happy when you're living with the enemy. Никто не может быть счастлив, живя рядом с врагом. But the mind is our enemy until it becomes purified. И ум остается нашим врагом до тех пор, пока он не очистится. But by hearing this message, then we become a little faithful that we can subdue this enemy of the mind. И слушая это послание, мы в процессе очищения сможем покорить этот враг, этого врага ум. And when in fact we do make progress, naturally we're going to want to share that with others. И когда мы постепенно делаем прогресс, то мы обретаем желание делиться этим достоянием с другими. And the more we share, the more we'll have. И чем больше мы делимся, тем больше мы обретаем. This is proof that it's not something material. И это доказано, это не является чем-то материальным. The more you give the science of Krishna to others, the more you'll understand it yourself. Чем больше вы будете давать сознание Кришне другим, тем больше вы будете понимать сами. Purport. The conditioned life of a living being is caused by the revolting against the Lord. There are men called Deva or godly living entities, and there are men called Asura or demons who are against the authority of the Lord, of the Supreme Lord. Go ahead. Причина обусловленности живого существа в том, что оно восстало против Господа. Есть люди, называемые девами, божественными живыми существами, а есть люди, называемые асурами, демонами, отвергающими власть Верховного Господа. In the Bhagavad Gita, 16th chapter, a vivid description of the asuras is given, in which it is said that the asuras are put into lower and lower statuses of ignorance, life after life, so sink to the lower animal forms and have no information of the absolute truth, the personality of Godhead. В Бхагавад-гите, в 16 главе, дается яркое описание асуров. Там говорится, что асуры с каждой последующей жизнью опускаются на все более низкие уровни невежества,
получая тела низших животных и лишаясь возможности узнать об абсолютной истине личности Бога. These assurances are gradually rectified to God consciousness by the mercy of the Lord's liberated servitors in different countries according to the supreme will. На милостью освобожденных преданных слуг Господа, действующих в разных странах согласно высшей воле, эти асуры постепенно очищаются, достигая сознания Бога. So this is an important point. You see, it was not sectarian. Это очень важный момент. Это значит, что мы не являемся какой-то сектой. Srila Prabhupada is not saying, I'm the only way. But no, he's saying in different times, different countries, other pure devotees or representatives of the Lord have appeared. Srila Prabhupada не говорит, что я есть путь и свет. Он говорит, что в различные времена, в различных странах были возвышенные святые личности, которые указывали путь к Богу. Otherwise, you see, it leads to killing each other. В противном случае люди просто убивают друг друга. In the name of religion, they're killing each other. Во имя религии они убивают друг друга. Without respect. Не оказывая никакого уважения. Without understanding that God is in everyone's heart. Без понимания того, что Господь находится в сердце каждого живого существа. So, especially in Kali Yuga, under the banner of Lord Chaitanya Mahaprabhu, we don't have to kill. Особенно в Кали-Югу, под флагом Господа Чайтаньи Махапрабху, мы должны понимать, что мы не можем убивать никого. They say that the Muhammad spread the message with the sword, but we have the sword of the Harinam. Говорится, что Мухаммед распространил свое послание в сурах, но с помощью меча. Он распространял знания с помощью меча. Ага, но наш меч является харинамой. Our method is to kill the demoniac mentality without killing the body. Наш метод в том, чтобы убить враждебное сознание и отношение, а не тело. And how is that enacted? By hearing the message from the pure devotees. И как это происходит? Это происходит в процессе слушания чистых преданных. Such devotees of God are very confidential associates of the Lord, and when they come to save human society from the dangers of godlessness, they are known as the powerful incarnations of the Lord, as sons of the Lord, as servants of the Lord, or as associates of the Lord. But none of them falsely claim to be God themselves. Такие преданные Бога находятся в очень близких отношениях с Ним, и когда они приходят, чтобы спасти человеческое общество от безбожия, их называют могущественными воплощениями Господа, сыновьями Господа, его спутниками, слугами или спутниками. Но никто из них не обманывает людей, провозглашая себя Богом. So this is how we fight with our words. Prabhupada is challenging those who are claiming to be God. И Прабхупада бросал вызов тем, кто провозглашал себя Богом. He told us that Brahman fights with his words. Он говорит, что Брахман сражается с помощью слов. And sometimes he became angry. Иногда он гневался. But not that we have to cut their throat. Но не до такой степени, чтобы кому-то перерезать глотку. Of course, if they attack us, we can defend ourselves. Конечно, когда они нападают на нас, мы должны защищаться. This is a blasphemy. What is the blasphemy? Is they falsely claim to be God. This is a blasphemy declared by the assurers, and the demoniac followers of such assurers are also accept pretenders as God. Or his incarnation. In revealed scriptures, there is definite information of the incarnation of God. No one should be accepted as God or an incarnation of God unless he is confirmed by the revealed scriptures. Такое богохульство совершают только асары, а их демонические последователи принимают этих самозванцев за Бога или его воплощение. В богооткровенных писаниях содержатся подробные сведения о воплощениях Бога. Никого не следует признавать Богом или его воплощением, если это не подтверждается богооткровенными писаниями. So this is an important point because they may challenge us. Why you say Lord Chaitanya Mahaprabhu is God? Это очень важный момент, потому что они могут бросать нам вызов. Почему вы считаете Господа Чайтанью Господа? But there's so much information from Srimad Bhagavatam, from Mahabharata and other pages and pages of quotes
from the revealed scriptures to indicate that the Lord is appearing in this Kali Yuga in a covered incarnation. Но в священних писаннях, таких як Шримад-Бхагаватам, Махапурана і других, є безкінечне кількість силок і цитат, які говорять, що Господь Чайтанья приходить в цю Югу. And that his weapons are his associates and the holy name and so on. І його оружием являються його спутники і святое ім'я. And he is appearing in the golden color in the mood of the Radharani. І він приходить в тілі золотого цвіта в настроєнні Радхарані. So it's not just some we're creating some god. Він не є тим, хто сам себе провозгласив богом. He's depicted in the scriptures and he has appeared as predicted. Об этом говорится в священних писаннях, і він появляється так, як це предсказано в священних писаннях. The servants of God are to be respected as God by the devotees who actually want to go back to Godhead. Such servants of God are called Mahatma or Tirthas, and they preach according to a particular time and place. The servants of God urge people to become devotees of the Lord. They never tolerate being called God. Преданные, которые действительно хотят вернуться к Богу, должны почитать слуг Бога наравне с Ним самим. Таких слуг Бога называют Махатмами или Тиртхами. И они всегда проповедуют в соответствии со временем и местом. Слуги Бога побуждают людей становиться преданными Господа. Они никогда не позволяют, чтобы их самих называли Богом. So that would be another challenge. People will say, why are you worshiping a human being? Every day you come, you offer, you bow down. What is this? He's only a human being. Why are you worshiping him? Иногда люди могут бросать следующий вызов. Они говорят, почему вы каждый день приходите, поклоняетесь человеку? Well, we have to have an answer. И поэтому мы должны знать правильный ответ. We sing every morning Shakshadari. He's as good as God. Why? Because Kintu Prabhuya. Because he's dear to the Lord, therefore he's considered as the Vaya Media. И поэтому мы каждое утро поем Шакшадхари. Это значит, что духовный учитель не является самим Богом, но он очень дорог Господу, и поэтому мы ему должны поклоняться как самому Господу. But we don't think that he's God. Мы не думаем, что он является Богом. And he doesn't think that he's God. И он также не думает, что он Бог. And he never claims to be God. И он никогда не провозглашает себя, что он Бог. But by worshiping him, then God is more pleased than if we directly try to please the Lord. Поклоняясь своему духовному учителю, Господь более удовлетворен, чем мы поклоняемся ему напрямую. This verse is also confirming that the service to such great souls who are completely free from vice will quickly give us the affinity for hearing about the message of the Lord. И здесь говорится о том в этом стихе, что поклоняясь такой личности, которая очень близка Господу, мы сможем очень быстро обрести самое высшее благо. Sri Chaitanya Mahaprabhu was God himself according to the indications of the revealed scriptures, but he played the part of a devotee. People who knew him to be God addressed him as God, but he used to block his ears with his hands and chant the name of Lord Vishnu. He strongly protested being called God, although undoubtedly he was God himself. The Lord behaved so to warn us against unscrupulous men who take pleasure in being addressed as God. Как яствует из откровенных писаний, Шри Чайтанья Махапрабху был самим Богом, но выступал в роли преданного. Те, кто знал, что он Бог, обращались к нему как к Богу, но он при этом затыкал уши и начинал повторять имена Господа Вишну. Он резко протестовал против того, чтобы его называли Богом, хотя он, вне всяких сомнений, был самим Богом. Своим поведением Господь предостерегал нас от бессовестных людей, получающих удовольствие от того, что их называют Богом. So this is an important point. This is our Vaishnava philosophy. We put the guru in the center because he's the representative of God. Это очень важный момент. Мы помещаем гуру в центр, потому что он является непосредственным представителем Верховной Личности Бога. And in the Adi Puranam it's mentioned that one who claims to be, Krishna says, one who claims to be my devotee is not my devotee, but one is the devotee of my devotee, he is my devotee. И в другом стихе Кришна говорит, что тот, кто говорит, что он мой преданный, не является моим преданным, на самом деле тот преданный, который говорит, что он преданный моего преданного. So
this is the system that Krishna has arranged. И это система, которую установил Кришна. And when it appeared to be broken, he came personally to reestablish the parampara. И когда случается так, что эта система, передача знаний в этой системе прерывается, Господь сам приходит, чтобы восстановить ее. Because he thought it's so important. Because he thought parampara is so important. Потому что Господь думает, что парампара является очень важной. So those who want to break the parampara, that's a foolishness. Тот, кто думает, что он сможет повредить парампаре, разбить эту цепь, то это полнейшая глупость. That's another, you can say, illusion that people are claiming that Prabhupada is the only guru for the next 10,000 years. И поэтому это еще одна глупость, иллюзия в том, что люди говорят, что Прабхупада является единственным гуру на последующие 10 тысяч лет. He will be recognized as the acharya for the next 10,000 years. Он будет признан как ачарья на последующие 10 тысяч лет. And his position is central. И его позиция самая главная, центральная. So we see we're doing that. We're keeping his murti. We're reading from his books only. И мы видим это подтверждение, мы читаем это в его книгах. Not that some sannyasi can write a commentary on Bhagavatam and say, now we're not going to read Prabhupada's books, we're going to read my books. Это не так, что какой-то саньяси говорит, что сейчас он написал комментарий, говорит, теперь вы будете читать мои комментарии, и не будете читать книги Шрилы Прабхупады. No, Srila Prabhupada's position is unique in that he is recognized as acharya to establish this movement. И поэтому положение Шрилы Прабхупады уникально, потому что он является ачарьями, он установил это общество сознания Кришны. And they, you can say that it's not able to check this movement, especially Prabhupada told us if we keep the acharya in the center, then this movement can't be checked. И невозможно остановить это движение, либо препятствовать ему до тех пор, пока мы будем держать ачарья Шрилу Прабхупаду в центре. But doesn't mean there aren't Diksha gurus. Это не значит, что нет других шикша-гуру. This is the system that you approach the current link in this the disciplic succession. И вы просто в этой системе, вы подключаетесь к цепи ученической преемственности. And that current link, he gives you a Diksha initiation, changes your name, chants on your beads. И духовный учитель дает вам инициацию, духовное имя, дает четки. What is his qualification? И какова квалификация для этого? He's very careful to keep Prabhupada in the center. И он очень бережно держит Шрилу Прабхупаду в центре. We saw after Prabhupada left, some of the gurus were thinking they were as good as Prabhupada, and they fell down. И мы видим, что некоторые гуру после ухода Шрилы Прабхупады думали, что они могут стать центром, но они упали. The servants of God come to propagate God consciousness, and intelligent people should cooperate with them in every respect. By serving the servant of God, one can please God more than by directly serving the Lord. The Lord is more pleased when he sees that his servants are properly respected, because such servants risk everything for the service of the Lord, and so are very dear to the Lord. Слуги Бога приходят, чтобы распространить сознание Бога, и разумные люди должны всячески сотрудничать с ними. Тот, кто служит слуге Бога, доставит ему больше удовольствия, чем тот, кто служит самому Господу. Когда Господь видит, что его слугам оказывают должное почтение, это приносит ему большее удовольствие, ибо ради служения Господу его слуги рискуют всем, и потому очень дороги ему. The Lord declares in the Bhagavad Gita 18:69 that no one is dearer to him than one who risks everything to preach his glory. By serving the servant of the Lord, one gradually gets the quality of such servants, and thus one becomes qualified to hear the glories of God. The eagerness to hear about God is the first qualification of a devotee eligible for entering the kingdom of God. В Бхагавад Гите 18:69 Господь провозглашает, что для него нет никого дороже, чем тот, кто, рискуя всем, распространяет его славу. Тот, кто служит слугам Господа, постепенно обретает качество этих слуг и становится способным слушать о славе Бога. Горячее стремление слушать повествование о Боге – первое качество преданного, достойного войти в Царство Бога. So this eagerness to hear and naturally to chant is the first qualification.
И вот это качество, горячее стремление слушать повествование о Боге и воспевать Его святые имена, это первое качество преданного. Sometimes we see that this very nice kirtan is going on, and somebody is sitting on the side, not taking part. But we should try to come into the kirtan. Иногда мы можем наблюдать такую картину, что идет киртан, но кто-то сидит в стороне, не принимает в нем никакого участия. Because kirtan is the strongest angam or limb of devotion. Потому что киртан является самой сильной ангой преданного служения Господу. So I'm inspired that most of you are also enthusiastic in the kirtan. И многие становятся очень энтузиастичными, участвуя в киртане. This kirtan will give us life. Этот киртан, он является для нас источником жизни. It's the easiest way to get a higher taste. И в нем мы можем обрести высший вкус. Without getting a higher taste, we're going to go back to sense gratification. И когда мы обретем высший вкус, мы сможем тогда отказаться от материальных чувственных наслаждений. Because the soul is always looking for happiness. Потому что душа, она всегда ищет счастье. So the Maya is that, yeah, you can find happiness here in the material world. Но служение Майя заключается в том, что она убеждает душу, что ты можешь обрести счастье в этом материальном мире. If you have the right husband or wife, the right job, the right bank balance, the right house, then you'll be happy. Если у тебя будет хороший муж, хорошая жена, хороший счет в банке, дом, дети и так далее, тогда ты можешь быть счастливым в этом мире. But it's not possible. Но это невозможно. The material world is so programmed as to cause us frustration. Но материальный мир, он таким образом создан и запрограммирован на то, чтобы джива здесь не могла быть счастливой. It's the arrangement of the Lord to correct us from this wrong idea that we're the enjoyer. И это план Господа, который посредством своей иллюзорной энергии исправляет джив и дает им возможность вернуться к себе. Our nature is full of joy. Наша природа, она исполнена радости. But that joy will only come to us when we cooperate with the source of all pleasure. Но эта радость, она может прийти к нам только тогда, когда мы сотрудничаем с источником всего наслаждения и счастья. Then we'll feel very happy being used in His service. И тогда мы будем очень счастливы, когда мы будем использованы в служении Господу. But if we neglect the Lord and try to make ourselves the enjoyer, we are simply run into trouble. Но когда мы отвергаем Бога и мы пытаемся считать себя наслаждающимся, тогда мы потерпим поражение. So in that sense, Maya, her kicking is a form of mercy. И с этой точки зрения пинки Майи являются самым большим благословением и милостью. But we have to be fortunate enough to see that. Но мы должны быть достаточно удачливы, чтобы увидеть это. Generally, people, they become frustrated, they just become bitter. After some time of frustration in the material world, they just become bitter. They hate everything. Иногда люди, споткнувшись много раз, обрести счастье в этом материальном мире, они становятся очень гневливыми. And they either don't believe in God or they blame God for their suffering. Они ненавидят все, они не верят в Бога и не верят ни во что тогда. That's why generally younger people come to us. И поэтому, в общем, молодые люди приходят к нам. Prabhupada gave the example of yellow bamboo and green bamboo. Шрила Прабхупада приводил пример с желтым бамбуком и зеленым бамбуком. The green bamboo, because it's new, it can be bent. И зеленый бамбук, когда он молод, его вы можете его согнуть. But when it gets old, yellow, then you can't bend it; it breaks. Но старый бамбук, когда он становится желтым, невозможно его согнуть. So most of you are young because you are ready to take on a new way of thinking. И молодые люди, они восприимчивы к тому, чтобы принять послание. So this is a real revolution. Это настоящая революция. Revolution in consciousness. Революция в сознании. Prabhupada once told us that Marx and Engels, they created one Lenin, but I've created 50 Lenins. Шрила Прабхупада говорил, что Маркс и Энгельс, они создали одного Ленина, но я создал множество преданных. This is a revolution. Это революция.
But it begins in our own heart. Эта революция, она начинается в нашем собственном сердце. Not that we're going to remain the same and then change everybody else. Это не так, что мы остаемся в том же самом состоянии сознания и пытаемся изменить других. This is why the communism failed. Это является причиной того, почему коммунизм потерпел поражение. Because the people in the center were impure. Потому что если люди в центре, тогда они нечисты. So how can you expect a pure result from impure leaders? Как вы можете получить чистый результат от нечистых лидеров? But our leaders are the most pure. Наши лидеры являются самыми чистыми. Srila Prabhupada, Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, Gaurakishore Babaji, Srila Bhakti Vinod Thakur, they're all without any trace of vice. Srila Prabhupada, Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, Gaurakishore Babaji, Bhakti Vinod Thakur, это были идеально чистые личности. Of course, Chaitanya Mahaprabhu is Krishna himself. На самом деле, Господь Чайтанья Махапрабху является самим Кришной. In the Bhagavad Gita, Krishna tells, Arjuna tells Krishna, Pavitram, that he is the supreme pure. В Бхагавад-гите Арджуна говорит Кришне, Павитра, что ты являешься самым чистым, верховным чистым существом. So by serving the pure, by hearing from the pure, we also become pure. Служа чистому, слушая послание чистого, мы также становимся чистыми. Prabhupada gave the example of iron in the fire. Шрила Прабхупада приводил часто пример огня и железа. Iron is cold and hard, but if you keep it in the fire, it becomes just like fire. Когда железо поместить в огонь, через определенное время оно обретает все качества огня. So keep yourself in the association of the devotees and Srila Prabhupada's books and the instructions coming from him, and you'll also become pure devotee. Если вы будете всегда помещать себя в общество преданных в чтение Шрилы Прабхупады, в чтение книг Шрилы Прабхупады и в понимание его наставления, вы также очиститесь. Вот каково было умонастроение Шрилы Прабхупады. Он хотел позитивно повлиять на весь мир. И вот это идея, она заложена в движении. Мы должны держать себя в чистоте и держать все движение в чистоте. Но, находясь в материальном мире, всегда существует опасность заразиться. So especially we have to be vigilant in our intelligence not to allow impurities to come in our heart. Поэтому мы должны быть достаточно разумными для того, чтобы не загрязниться. Если мы будем держать себя в чистоте, если мы будем правильно исполнять обязанности, то тогда мы сможем распространить миссию Шрилы Прабхупады по всему миру. Of course, there is some line of authority, but that we Prabhupada gave us. И поэтому мы получили вот эту линию авторитетных наставников, которую оставил после себя Шрила Прабхупада. Но Шрила Прабхупада оставил вот эту цепочку, последовательно к которой мы можем решать все свои вопросы, обращаясь к президенту храма, потом к представителю ЧБС и так далее. So Prabhupada said, purity is the force. If we keep our movement pure, we keep ourselves pure, then we can actually bring about the revolution that Prabhupada wanted. Шрила Прабхупада говорил, что чистота — это сила. Если мы будем сами содержать себя в чистоте движения, в чистоте, то тогда мы сможем позитивно повлиять на других. We are very confident that this movement is going to be very influential in the world, more and more. И мы убеждаемся все больше и больше, что это движение обретает силу с каждым днем. Okay, any questions? Есть какие-то вопросы? Когда человек конкретно получает инициацию, очистительный обряд проходит, он в тот момент уже становится духом,
Everybody heard the question? Все слушали, услышали вопрос? Повтори. Преданный задал вопрос, когда преданный получает инициацию, то в этот момент его ум полностью очищается или становится ли ум его другом в этот момент? Махарадж. No, not necessarily. Initiation means the beginning. We're being initiated. Нет, не обязательно. Инициация — это значит начало. It's not some magic thing. Это не является каким-то магическим трюком. It's a gradual process. Это постепенный процесс. That initiation will help you in that process. И инициация поможет вам в этом процессе очищения ума. But it's not sufficient to make you a pure devotee. Но сама инициация, самой процесс инициации недостаточно, чтобы вы стали чистым преданным. You have to go on following the instruction of the spiritual master. Вам необходимо следовать наставлениям духовного учителя. That's a good question. Anyone else? Это хороший вопрос. Есть еще какие-то вопросы? Why are you whispering? You don't have to use the microphone, just speak. What was the attitude of Srila Prabhupada to his fallen disciples? It depends what kind of fall then they had. Это зависело от того, почему эти ученики упали. If they were envious of him, he just neglected them. Если они относились с завистью к Шриле Прабхупаде, он их просто отвергал. If they were envious of Krishna, he spoke against them. Если они завидовали Кришне, он говорил против них. If they had some sensual weakness, then he tried to sympathize with them and encourage them to come up to the proper standard. Но если они упали вследствие каких-то чувственных наслаждений, то Шрила Прабхупада их поддерживал в дальнейшем, чтобы они вернулись на путь преданности. Sometimes he was very hard as a thunderbolt, and sometimes as soft as a rose. Иногда Шрила Прабхупада был твёрд как молния, и а в другое время он был мягок и нежен как лепестки розы. So he had duty to protect his other disciples. So if someone was in Maya, then he would point that out so that Maya wouldn't spread amongst his disciples. Когда он видел, что его ученик находится под влиянием Майи, он пытался повлиять таким образом, чтобы она не распространяла на него свое влияние. Его обязанность была защитить других учеников, чтобы они не брали пример с этих падших. There was one servant who was who left Prabhupada's service. I saw personally that Prabhupada was having trouble with this servant. И у Шрилы Прабхупады был один слуга, который оставил это служение. Я лично видел, что Шрила Прабхупада был недоволен. So then after 1 year he came back and he had gotten married and he was living in an apartment somewhere. И через год он вернулся, он уже был женатым, у него была семья, и он жил в одной из апартаментов, в квартире какой-то. And he came back in a mood of criticizing Prabhupada. И он возвратился в умонастроении, критическому умонастроении по отношению к Прабхупаде. He told Srila Prabhupada, he said, now I'm happy. I was never happy when I was with you. И он сказал Прабхупаде, вот сейчас я счастлив, я никогда не был счастлив, находясь с вами. So what did Prabhupada say? Вы думаете, что Шрила Прабхупада ответил? He said, Krishna has saved us from you. Он сказал, Кришна спас нас от тебя. Krishna has saved us by removing you from our association. Кришна спас нас тем, что он тебя устранил от общения с нами. Необходимо ли иметь полную чистоту, чтобы иметь вкус слушать?
have a complete pureness, to have a higher taste of enchantment? No, not complete purity. Нет. You'll get a higher taste gradually, step by step. Ви обретаєте вищий вкус постепенно, шаг за шагом. But you'll feel something if you're innocent. If you're not envious, you will feel some, you can say, happiness in the kirtan. И если вы независтливы, то вы будете чувствовать какое-то счастье в процессе киртана, во время киртана. At least you'll appreciate those who are taking part in the kirtan. И вы будете чувствовать вкус только тогда, когда вы будете ценить тех, кто берет участие в киртане. In 1969 I was leading... Why don't you translate then? I don't mind. If his anyway, not this is not the right time. Let me tell this story. So I was the head of the leader of the Sankirtan party in London, 1969. So sometimes I was also giving massage to Prabhupada, so he would ask me, how is the Harinam? И в то время, когда я делал массаж Шриле Прабхупаде, он меня спросил, ну, как там Харинама? So, when he asked me that, I said, Prabhupada, many people appreciate, although they don't join with us, but I can see that they appreciate. Я сказал Шриле Прабхупаде, что очень многие люди ценят наше движение. So then Prabhupada said, simply by appreciating, they'll make advancement. И тогда Шрила Прабхупада сказал, что если не просто ценят санкиртану, это движение, то они получают благо. So even people come here on Sunday, they may stand up there and they don't really participate, but if they appreciate, oh, these people are nice, they're very enthusiastic, they seem so happy, then they'll make advancement. И вот люди, которые приходят на воскресную программу, они стоят вон там на балконе, не принимают никакого участия в киртане. Но если они ценят преданных, они говорят, что это очень хорошие люди, и здесь очень приятная обстановка, то тогда они прогрессируют. But if they're envious, if they hate the devotees, then that they'll be driven away. They won't be able to stay. Но если они завистливы и враждебно относятся к преданным, то они не смогут здесь долго оставаться. That answers the question? So in any case, we shouldn't give up the chanting. Even if we don't get a higher taste immediately, we should take it as duty. В любом случае, мы не должны прекращать воспевать, даже если у нас не появляется какой-то вкус, но мы должны воспевать просто из чувства долга. Just like when I was in India, I got malaria a number of times. Как-то я был в Индии и заболел малярией. So the medicine was chloroquine. The medicine was chloroquine. И лекарством малярии был хлора. Chloroquine. Хлорофил. So that chloroquine medicine, it was very nasty medicine. It gave you headaches. If you took it too long, you go blind. И принимая это лекарство, вы себя чувствовали ужасно просто. But still, as soon as you got the symptom that you had malaria, I was eager to find this medicine and take it. Но понимая, что я заболел такой серьезной болезнью малярией, я искал, чтобы принимать это лекарство, принимал его. Because the disease is so bad, and this was the only medicine. И я принимал это противное лекарство, потому что болезнь была очень серьезна, но это было единственное лекарство. So you didn't mind that the medicine was bitter. И вы тогда не принимаете во внимание то, что это лекарство горькое. So because of our contamination, we may find the chanting of the holy name not so pleasant, but actually it is very pleasant. Из-за того, что мы находимся в обусловленном загрязненном состоянии, мы не ощущаем вкуса, но на самом деле воспевание – это сладкий процесс. Especially you have such wonderful kirtan singers like Sister Krit. Особенно когда у вас есть такой прекрасный киртанья, как Шишта Крит Прабху. With such sweet voice.
з таким сладким голосом. So whether you find it pleasant or not, you should take it. І независимо от того, получаете ви удовольствие от воспевания или нет, но вы должны продолжать воспевать. Because this is the medicine for the disease. И потому что это единственное лекарство для излечения от этой ужасной болезни. And especially recommended in the Kali Yuga. И это лекарство особенно рекомендовано в Кали Юге. Prabhupada was also emphasizing the kirtan. И Шрила Прабхупада также он делал акцент на киртане. Sometime in Vrindavan, 1974, before the temple was open, Prabhupada was a little ill, and he came to the program every night. В 1972 году во Вриндаване, перед открытием храма, Шрила Прабхупада был немного болен. Но несмотря на это болезненное состояние, он каждый вечер приходил на программу. So he wasn't leading, he wasn't taking part in the program, he wasn't giving class, but he was observing the program. Он не принимал участие в программе, не давал лекции, он просто наблюдал за этими программами. So every night we had arti at 6:30. Then, 6:45, we'd have a class, and then again a second kirtan. И каждый вечер в 6:45 у нас была арати, и потом киртан. После арати был киртан, потом лекция, потом был еще один киртан. We had kirtan, class, and kirtan. У нас был киртан, потом лекция, потом опять киртан. And everyone had to be there because Prabhupada was there. И каждому приходилось быть там, потому что Шрила Прабхупада посещал эту программу. They couldn't say, "Oh no, I have more important work to do." Они не могли сказать, что это не важно, я не должен принимать участие. Prabhupada expected everyone to be there. Прабхупада говорил, что каждый должен посещать программу. But then, the sannyasis had to speak. Потом саньяси должны были говорить. Give Bhagavad Gita class in front of Srila Prabhupada. Они должны были давать лекции по Бхагавад-гите перед Шрилой Прабхупадой. Are you ready to do that? Вы готовы давать лекции? So, but Shruti Kirti was Prabhupada's servant, and he would tell us, he told everyone, it was general knowledge. Prabhupada wants the sannyasi to speak less and have more kirtan. Но Шрила Кирти, который был слугой Шрилы Прабхупады, он говорил, что Прабхупада указывал на то, что саньяси должны говорить меньше, но киртана должно быть больше. And if someone was speaking too much, then Shruti Kirti would come and say, Prabhupada wants you to stop now and have kirtan. Если кто-то из саньяси затягивал лекцию, то Шрила Кирти Барбу подходил к нему и говорил, Шрила Прабхупада, хочешь, ты прекратил давать лекцию, и начали киртан. So once after the kirtan, Prabhupada's health was improving, and he came back. He was sitting on his bed, those wooden beds that they have, and Shruti Kirti and I were sitting on the ground next to Prabhupada. Как-то после киртана Шрила Прабхупада сидел на своей кровати, а мы сидели рядом вместе с Шрута Кирти на полу. Шрила Прабхупада said, "This kirtan is the special mercy of Lord Chaitanya." И Шрила Прабхупада сказал, что этот киртан является особой милостью Господа Чайтани. This kirtan gives us life. Этот киртан дает нам жизнь. And then he said, and if you don't get life from the kirtan, и он сказал, если вы не обретаете жизнь в киртане, simply sex life. Это просто сексуальная жизнь. We'll end on that note. Мы закончим на этой. Shri Bhagavatam ki. Shri Prabhupada ki.